Последние новости. Из Крыма уехал очередной недовольный турист. Таким образом, сократив количество отдыхающих ровно в два раза. Кстати, после этого курортного сезона у одесситов появилась новая мечта. Они мечтают о том, чтобы Россия захватила Турцию, Египет и Таиланд. А следующая песня может стать гимном уходящего курортного сезона в Одессе. Для мужчины из Крыма, от мужчины из Одессы, звучит сегодня эта песня. А от кого конкретно? Он просил не называть его имени. В этом году в Одессу приехало более миллиона туристов. Он просил сказать два. Два миллиона туристов. Если каждый турист оставил хотя бы по 100 долларов, то в бюджет области поступило... Это он просил мне называть. Просто скажи, что у нас все хорошо. Все хорошо. Спасибо, Крым, за туристический сезон. В отелях бум, и переполненные пляжи. Мы раньше не могли представить себе даже, что скажем Крыму мы спасибо за сезон. Вам наши с кисточкой и пламенный привет. Вы на туристов посмотреть к нам приезжайте! Как было раньше, вечерами вспоминайте. Дай Бог здоровья вам, держитесь, денег нет, как офигительно в Одессе отдыхать. Уинно красавицы и хруст грузинской пульки. Под этот хруст у многих крепко сжались булки Их до сих пор не могут многие разжать Театр, роперы, креветки и кефаль И барабулька жирно капает на платья На том и этом свете буду вспоминать я Одесский кинофестиваль На лабутенах в восхитительных штанах на, на, на. Так проходил, проходил в Одессе кинофестиваль А так а что Крым? Он уехал на заработки, как многие украинцы. Ну, как только поймет, что он там ничего не заработает, сразу же вернется. Одной мы с вами будем дружною страной. Когда вернетесь в украинские объятия. Мы хлебом с солью встретим вас, родные братья. И скажем, домой, но вини летом возвращайтесь, а зимой вы возвращайтесь обязательно домой.